Зашел на медне в парк центральный, давно там не был, не досуг. Везде весна, мне печально, о чем-то, что ли, вспомнил вдруг. Кругом торговля сладкой ватой, тьма дешевых лотерей, народец шастает под даты, несется музыка с аллей. Какая черная работа, искать упадочных примет. Наверное, изменилось что-то во мне самом, весь секрет. Но нет, приду и примечаю, вон заколочен павильон, где у кривых зеркал мы ржали и проходили раз миллионы тирани, да раздолбали иллюзиона коробок, и автодром закрыт в опале. А здесь был детский городок. Когда-то лет, наверное, 300 назад иным я шел сюда, и небо было слишком чистым, чтобы настоящим быть. Тогда меня вела за лапку мама, из Р был, кажется, завал. Нам в голодок идем на плаво. Вот право-лево слюльки знал. Кусочек парка огорожен был, превращен в игральный град. Крутилки, турнички, дорожки для тех, кто бегать прыгает рад. Качели, бревна, перевесы, садитесь, попки с двух сторон. И много прочих штук чудесных, все вспомнить не дает хорон. При входе дом на курьих ножках, где покупается билет. Копеек 5 с носов курносых, со взрослых не припомню, нет, почти условным было это, ограда только по живот. Любой пройти мог без монеты, и все оплачивали вход. Теперь о входе. Там, как стражник, иным секьюрити в пример, расставив ноги в туфлях с пряжкой, стоял фанерный Гулливер. Он был в хороший тополь ростом, он улыбался до ушей, сквозь ноги пропуская робких, живой, как будто малышей. И это было очень верно, ведь кто играл и бегал тут, затем и город Гулливера, что всякие жители липут, визжащий, прыгающий, тесный, цветной, бесхитростный народ, а Гулливер, ревнитель детства, оберегать назначен вход. Его ломали постепенно, вот это помню хорошо. Сначала ногу до колена, потом я через год пришел, руки как не бывало, верно, в кайф было, не спеша вредить. Чем меньше было Гулливера, тем я взрослее приходил. Теперь уже сюда забредший на склоне юности моей, я наблюдаю рай и ветошь, гниение праха прежних дней. Ограда покосилась на бок, разъед ржавчиной лихой, внутри разгром, распад, упадок и летаргический покой. Качели выломаны с мясом, не раскрутить крутилки диск. Сортиром общим стала касса, на бумах краски слой обвис. Что говорить о Гулливере, не отыщу следа сейчас. Парк расплатился в полной мере за бывший парадис за нас. На бревнышке алкаш, истертый во славу праздничного дня, мешает водку с патрой теплой, косо смотрит на меня, другой живой души тут нету, и это к лучшему, поди, вхожу в ворота без билета, я так ни разу не входил. Наш век находится в разломе, мы угодили в эту брешь. Кого винить теперь в разоре и крахе сказочных надежд? У всех времен такого рода есть оправдание на корню, зато тебе дана свобода. Цени, да я ценю, ценю. Пускай нет сил на понимание, и вата сладкая горька, и к тонким чувствам невнимания уже не признак выхлака, и окружение порочное, им ступеру за каждый вздох, ценю. Хоть цену знаю точно, вот этот детский городок. Но больше думаю с волнением, как все могло у нас совпасть. Возможно, наше поколение эпохи угодило в масть. Она шла фоном идеальному взрослению в призрачной стране, где свифта дружно мы читали, качаясь на одном бревне. Тогда-то, в малолетство наше, застой 80-х пик, и был весь городок раскрашен, уютен, ярок, многолик. Но чем мы выше из коляски росли, пришлось, дружок, пришлось, тем больше опадали краски под класску. Подкладку обнажая кость. Эпоху тлена, беспредела, прыщи, разруху, перегной, страх свободы оголтелый, хаос юности чумной. Давно разрушены ограды, никто не платит за билет. Мы выросли, так нам и надо. Союз распался, сказок нет. Переигрался символ веры, и все гораздо проще с ним. Мы сами стали Гулливеры, но лилипутов не храним. Весна, обновлены скворечни, лепечут листья, липкий бред. Я знаю, что это будет вечным, но нет, ни память детских лет, ни злой эпохи перемены, ни эта жалкая строка. Скорее улыбка Гулливера над глупым раем городка. Спасибо.